нашій студії вже з'явилися музиканти, які допоможуть нам із піснею вирушити у цей день. Це гурт The Velvet well Sun. Доброго ранку кажу я вам. І морген. І атвінта, і поїхали. Начинаємо. Я хочу новую зиму, снеговик, морковь, я могу уже плыну в теплых боччиках. you сегодня у нас в гостях. Слушайте, классная мелодия не, такая. не не она кажет «The Хорошо. Красивая мелодия. Я теперь знаю, почему у нас до селиты не достало. Нехай навет и квитень месяц, потому что вы хотите новую зиму. Давайте что-то про лето наступное напишите. А слушайте, а какие слова? Потому что здесь у нас так гудит все. Я хочу, что? Новую зиму. Снеговик. А, Давайте я вас представлю. Значит так, у нас группа «The Sun». давайте так, по порядку. Можно такое сделать, как на сейшнах. Да? С демонстрацией инструмента. Юрко Бивер, бас-гитара. Юрий Бигбаев, гитара. Молодец, Бигбаев. Таких ребят мы на фронте уважали. Дальше у нас идет Женя Сидоров. Барабаны. Барбара Чайковская. Я хочу новую зиму и так далее. Ну, хорошая мелодия, кстати. А дальше у нас идет Павло вас детский. Клавиши гитары, аспиратор музыки такси. Очень приятно, ребята. Это вам в лице вас, это... вашему телеканалу, нашему любимому музыкальному телеканалу. Наши ведущие. Как, это самое, да, как в эстонском метро. А вот, в принципе, и он. Это мое соло, маленькое соло. Спасибо большое. Чашки замечательные, потрясающие. сам, вот, пожалуйста, все, чтобы не забыли. Мы вас Все тексты на дне этих чашек. Каждое утро новая песня. Да, Я хочу нову супер, супер досить креативно. Ми всіх представили вже. В принципі, так. Да. Нікого не, не обидів, Всіх назвав. Все отлично, Поїхали далі. Давайте, Давайте поговоримо про вас. Нам відомо, що у вас вже встиг вийти перший альбом. Коли так. це було? Ну, в принципі, ми закінчили наш перший альбом десь десь рік тому. Угу. Так, і ну, всі нас питають, до якого стилю ми належимо. І я, ну, якщо можна, я про це розповім. Да, так, тому що тому що... ви сорвали питання буквально з язика Так, так, я, у нас всі питають, який же все таки у вас стиль. І е, ви знаєте, у нас просто е, я так думала, що у нас е, треба в нашій країні провести щось на зразок тренінгу е, про музичні стилі, тому що е, ну як, наприклад, проводити правильну дефініцію, тому що як ну, дуже багато є років. Це те саме що... Так, чи ні? Що це дефіція? Зараз я добре казати більш простими словами. Наприклад, якщо ти напишеш пісню, і в тебе, наприклад, в пісні буде слово дерево, то всі будуть вважати, що ти пишеш фолк. Ось точно за таким же принципом ми написали десь з пару років тому ми написали пісню тканини-ряднини. І всі стали вважати, що ми фолк. Хоча ми думали, що ми блюз і ми арт рок але всі почали вважати, що ми фолк, і включили нас в усі розпилки. Наприклад, фолкерської музики і почали нас запрошувати на такий фестиваль вогню, фестиваль води, день землі, фестиваль печеніги, потім на всі рицарські турніри. Ну це класно. І все, і все було таке, що навіть приходить до мене розсилка Варваро із своєю групою Зевелвесан приходить зустрічати Івана Купайла. Слушайте, а для того, щоб музику вашу приділили як хіп-хоп, які надо слова використовувати? Ну. Мы не знаем, мы сказали дерево. Вот. У вас кстати, в курсе дела. Молодец. Не только с чашками, <с но и с головой человек. Дело в том, что в последнее время... Произошло вза взаимопроникновение всех стилей во все стили, хип-хопа, рок-н-ролл, э, фолка, классику и так далее. Поэтому следующий шаг это будет взаимопроникновение музыки в науку, э, науки в культуру обратно. Вот. И вот в связи с этим... Мы об этом хотели этим, поговорить. Да, мы, мы и нашли нашего ударника Евгения. Вот. Человек защищал научную диссертацию в Национальном авиационном университете, где, кстати, есть прекрасный тренажер, моделирующий невесомость. В общем, он учился играть в невесомости барабанными палочками. И тут вот. проходили бы мимо. Проходили мы и сказали, чувак, наука страдает без таких гениев, как ты. Давай и подключим еще нашу музыку. Вот. На ну, этом, на этом все началось. Хорошо, и все сложилось. Ты хотел по поводу Ома, да, закона вот это все. Да, Ребята, конечно. расскажите, у что вас за там такие говорят... дивные альбомы у вас собираете выйти? Блюз-роковый про законы Ома. По про, про теорию что... относительности. Что это? Как вы себе представляете? Что... Мы, со... мы нашли две противоположности. Это душа блюза украинского, это Юрий Джордж, Даже вот. так? сам из Алабамы, да, но украинец. И mm -hmm. э, выдатный науководь Евгений. Вот. Соединив их в одной команде, мы просто пытаемся помирить науку и искусство и получить что-то совершенно новое. У вас уже второй альбом. А сколько вы вообще существуете? У нас будет второй альбом, мы написали второй альбом. первый. Нет, если один сказал, что у вас другой альбом, Прости. то у вас он уже есть. У меня а, такая так информация, уж. что ребята уже записывают второй альбом. Я слышал сначала, знаете, такое вот о вас, такие отзывы, что типа, вот, играют кавера, своих песен нет. Кто да, Была статья такая разгромная, что типа, вышли ребята, если бы, конечно, не их кавер версии Виктора Цоя, то вообще выступление было провальным. Ну, такие вот, это, это описали бы ребята, по-моему, из Грингрея. Шучу. Ну. А що не, вас... я, не, я не співала кавери. Репертуар як так, ми, ми справді дійсно, ну, що називається, каємось, каємось, але грали кавери, але ці часи вони вже давно позаду. І зараз ми граємо тільки україномовний арт-рок. А про яку пісню Соя взагалі там? Содопаси. Э, Це Лапаса. Коли у нас в житті стоїлось 5 Соя, і вже так. І вже ярлики повишивали. Какую ні, ні, не, не играй, скажи. А я, могу, я могу Нет, только все? сыграть, я, я название не запомнил. Ладно, хорошо. Буду... хорошо, проехали. У нас еще один вопрос остался, в принципе, который мы хотели бы сейчас осветить. Это по поводу того, что вы собираетесь в ближайшем будущем снять музыкальный клип, как-то принять в нем участие, фильм, вернее, вернее, да, фильм? І ньому участь, написати то есть, повністю саундтрек, так, да так зараз наші у нас є друзі, це наші режисери, можна так сказати. Ми їх довго шукали. Це Ірочка і Сережа. Коли йдемо, Вони... дивимося по Дмитрию, ірочка хтось і висить і у повітрі свиси. У небі сомості каже, що ірочка, Кажуть, ірочка і... та Сережа. Давайте ми якось об'єднаємо да, нашу творчість. Ну. Так, і вони, вони взагалі знімають у них своя творча лабораторія, і вони теж трошки під оцю невагомість знімають фільми. Такі дуже класно закручені з великими там всякими містифікаціями і все таке. І ми просто вирішили, що наша музика вона найбільш пасує до їх ідей. Тому наша музика взята як саундтрек до цього фільму, а вже всякі космічні ідеї це вже від них. Ребята, ну от постояльмо. У нас здесь на сцене. По-моему, сейчас вы уже успокоились, да? Так. В отличие от того, какие вы были, когда выходили на первую песню. Вот, наверное, давайте, когда вот мы сейчас вас поймали в этом равновесии, в состоянии... Невесомости. Невесомости, такой уже положительной, попросим сыграть что-нибудь еще. Мы напоминаем нашим телезрителям, что у нас в гостях рубрики «Проснись и пой» группа «The Velvet Sun». Как называется будет следующая композиция? «Колы вместе мисте небеса». Давайте послушаем. А все ти I'm like this. Господин Гвоздецкий, ну прям Джон Лорд, не знаю, что и сказать. Приятно Хорошо было. было. Большое спасибо. Это была рубрика Проснись и пой, а это была группа The, mm -hmm. The Sun, да? Но это раз все правильно.